Раскраска с деревяшками. Розовый, бежевый, фиолетовый, коричневый, оранжевый, желтый, зеленый. Хрю уверен, что желуди любят все. А вот и первый гость – лошадка Иго-Го. Кто быстрее ветра скачет по полянке? Догадаться так легко, лошадка Иго-Го. Иго-Го! Разве лошадки любят желуди? Правильно, лошадки любят сладкие яблочки. А вот и собачка. Синий, темно-синий, коричневый, голубой, розовый, бежевый, оранжевый, желтый, фиолетовый, зеленый. Нет вкуснее угощения. Хрю-хрю, хрю-хрю, с белых желтых желудей. Хрю! Разве собачки любят желуди? Правильно, собачки любят большие косточки. А вот и кошечка. Мяу-мяу, кошечка, кошечка в цветочек. Мяу-мяу-мяу, крошечка, маленький дружочек. Фиолетовый, желтый, оранжевый, розовый, голубой, красный, зеленый, сиреневый. Нет вкуснее угощения спелых желтых желудей. Хрю! Разве кошечки любят желуди? Правильно, кошечки любят рыбку. А вот и слоненок Дуду. В небо я смотрю, звезды я считаю, напеваю я песню на ходу, и своим друзьям я машу ушами. Слоник Ду-ду-ду. Малыш, тебе понравилось? Чтобы посмотреть еще одно видео, жми на прямоугольник. А чтобы не пропустить новую серию, жми на круг.